этот хозяин, как бы хозяин семейства, да, пожары, все, ребрышки свиные на гриле. А хозяйка сделала картофельный салат и так и из капусты салатик. Вот старшая дочка у них уже, вот то, что я говорила, она че замуж вышла, живет отдельно. А они с двумя остались. Вот. Меньшая девочка была на работе, не бачила, а мальчик был дома мальчику 23 года и я сначала поняла ну чуть-чуть странный так ну, ну как бы нормальный все ну а потом уже когда мы уехали по дороге Стивенка же у него, у него аутизм но он очень хорошо э, коммуницирует он с нами кушал э, и вин работая в этом они так гордились рассказывали что он работу строился в пабликсе в мазин пабликсе и там часто бывает, ну, это вижу так они предоставляют рабочие места для вот таких особенных это, людей. Вот там они стоят на кассе, слаживают тебе пакеты. В зале могут уже что-то разлаживать. Я так понимаю, он тоже, ну, там что-то делает в этом магазине. Это хороший мальчик такой. Он так пытался с нами коммуницировать. Короче, это кейтся в них очень старая, 15 лет Китти, такая пришла худа, страшно. Если же вам интересно, что дом. Ну, дом... Дом, это же старые дома, вот эти колониального типа, чек, стиля, чек, типа, стиля. И он старый дом, и какой-то... Ну, какой ну он нам сделал рум-тур, типа, пройтись, чтобы пройтись, подивиться. Такая мне не очень понравился. Он темный, мало света в нем и такая старая тяжелая мебель, какая-то. Э, ну, как-то так, такая мне не нравится. Хата и хата. Обыкновенные рядовые американцы. А, значит, кем же они? Он работает психологом. Денис, этот Денис, работает психологом онлайн, он консультирует людей, которые в тюрьмах нуждаются в психологической помощи. Особенно специализируется на тех, кто, ну, наркотики, вот это вот такое. А она Джули, Джули ну, Юля по-нашему, а она мексиканка, такая интересная. Я бы не сказала, что она мексиканка. Ну, когда они сказали, то я в том же, а, ну да, действительно, такая маленькая роста, черненькая. А она работает в детском саду каком-то, что ли, готовые есть. В столовке детям готовы есть. Говорит, я очень люблю готовить, я очень люблю готовить. Вот так она по 300 раз я же говорю, что американцы гордятся, если жена умеет готовить. И он тоже так это. Триста раз рассказывал, повторяв, что моя Джулия очень хорошо готовит. Вот. Шо, ну, покушала и потом у них такая большая терраса с креслами качалками. А, что еще? Денис увлекается серфингом, И он... Куре товсті, сигари. і в нього такий стаканчик жо, жо, жовте, навіра, коньяк, і він так з прикуску корочує сігари. Курем чуть трохи хіпі, мабуть, по молодості. Ну і що? Ми вийшли на ту терасу, на ці крісла качалки, і там довго як почали балакати, і вони там свої молодості спам'яли. Вот это, как мы, а у того ты бачив, а що у той, а у ты бачив, а що она, а замуж вышла, ля-ля-ля, а у той що ж, а... ну просто обсуждали друзей в молодости, они там это познакомились, когда училась. Ты хочу подробно рассказывать. Там группа у них собирались, они учили Библию. Ой, блядь. Завалась. При лицее, где он учился, были такие группы, набирались, куда, значит, молодежь приходила. Это называется «молодые-взрослые», вот так, если перевести. Они там изучают Библию, познают себя. У них там всякие ретриты, они вместе празднуют вот эти всякие праздники, ну, религиозные, которые... Ну, в общем, такой путь, если, ну, как я вам объяснить... Много детей после этих групп, кто хочет, идет потом в эту стезю, там, ну, католики, священники, ну, не священники, у них кто там, падре, мадре, девочки, просто дети познают Бога, познают себя, кто хочет, потом идет дальше учиться в эту, в эту дорогу идет, в католицизм, но с их группы никто туда не пошел оказывается, все поженились, поразъезжались. Это все было в Калифорнии. вот они рассказывали, как они из Калифорнии переезжали, переезжал, что они выбрали Чатанугу, потому что муж хотел Северную Каролину, а женщина настояла, вот это Чатануга ей понравилась. Вот так. Вот. Потом этот мужик рассказывал, что он всю Америку объездил, а вообще у него корни из Пруссии значит, родители из, ну, немцы, одни родители немцы, ну, про одна линия, а вторая э, цыгане из Венгрии. Джипси, джипси, он думал, что я не знаю, я, говорю, я знаю, что такое джипси. А, и мужик делал мне комплимент, говорит, у тебя очень хороший английский. Я говорю, у меня плохой английский. Он говорит, да, он у тебя не хороший, но тебя можно понять. Я говорю, спасибо за комплимент. Я думаю, так, ну, понятно, что с ошибками, но але я тебя понимаю очень хорошо. Да я йому рассказывала, как я э, е, как я ехала в Поїзді з Україною, йому інтересно було, як оце, ну, мой путь з України, як, як я в Польщу приїхала, це все я сама рассказала. розказала. Потім я в Америку забрала, як на Германію їздила. В общем, так і у нас тоже есть, тож є. Що... Я ж кажу, американці люблять, якщо вони були десь за границею. обязательно надо, конечно, Стивен этим пользуется, он же был в Европе, не всегда всем рассказываю, что он был в Польше, что он был в Германии, что он был в Украине, он был в Европе, это очень круто для, для американцев. Вот Денис тоже хвастается, я по штатам, я все штаты объездов, у них весь холодильник облюбленный вот этими магнитиками все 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 штаты действительно но стивен бьет козыри а я был в европе я вам говорю вот это вот дуже такая ну, хвастовство для ну, если кто-то был в европе он никогда не промолчит он всегда будет хвастаться что он был за границей а потом же что-то денис говорит да спрашиваю кто хочет покурить эту сигару стивен ты, ты? Я, говорю, я хочу и он пишет, нам принес такие сигары. Ну, такие они какие-то не толстые, потому у него такая толстая, тяжелая, говорит, это очень крепкая. Вам крепкую? Ну нет, конечно. А, как он сказал, middle, такая она светленькая. И, короче, мы посмолили со Стивеном. Стивен не, не, а потом говорит, о, мне понравилось. Оно так Чуть-чуть покуришь, и, короче, руки, ну, и так сразу ватные, еще на том кресле качалки, ага, вот так, расслабон, это полнейший. Я спрашиваю, а сколько ты, говорю, вот этих сигар? А он говорит, традиционно две сигары в день, но когда три-четыре, но ну, если приходят друзья, то я могу, короче, их до хрена, говорю, а это что, это ж легкие, это ж тяжелые? Я, я там чуть-чуть, просто ну, побаловаться, так скажем. А Стівен таки почав всю сігару смалив. Мраві лазять. І що, так посиділи, ми п -п поговорили, нічим американці від нас не відвідаються. Ну, просто що, що стол не так, а так ти підходиш, собі набираєш тарілочку, що ти там хочеш покушати, і сідаєш потім за стол. Ну, так як у нас на столі все виложили, і... а так все те саме, сплітні, обсуждення і, в общем, И все было традиционно, вот это богата набалакала. И все, и мы уехали домой, и все прекрасно.